Здравствуйте, мои хорошие подписчики. Сегодня вы пришли смотреть квартиры. Короче, мы, наверное, будем пере... А, ну, короче, ну, не знаем пока, но, короче, мы пришли смотреть квартиры. Все. Я пошла. Всем привет. С вами Мария Сеул и моя дочь Хёнби по-корейски, Милана по-русски. И мы решили переехать смотрим сейчас квартиры. И все-таки решила записать видео, потому что до этого мы ездили, и что-то я не записала видос. Вот. Сейчас попробуем записать, попробуем показать, какие есть квартиры. Ну и в общем вот так. Let's go! как всегда ребенок голодный пришел что-нибудь по ним нямать. А это муж моей подруги Лены. Скажи привет! Опа, аньон Марео. Вы? Стесняется он, ладно, не будем его показывать. что ты взяла? что ты взяла? О. Какие-то печеньки вкусные. Давай. Давай. Нет, кислая? А. Червячки. Так, пришли смотреть квартиру. Какой? Третий этаж. Ага. А, на втором этаже говорит холодно. А пошли. А, четыре квартиры. Разуваться. Ну что, дочь? Я Нравится? Ну, но мучок чё, но но маленький. Балкон. Балкон. Ну, не такая уж и маленькая. Такая. Такая. И по. Угу. Ну и ванна с туалетом. Нормально? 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 Как-то вот эта вот квартира, она более такая, как объяснить? Более как-то больше выглядит, что ли, чистенькая такая. Такой вот вид с балкона, не темная.

Ну вот кухня, плитка. Да что они О, тут он полы он обсуждают, что-то с полами он. им не нравится. Ну и вот 어, вход в квартиру, туфли. Обы. Ну и этот и холодильник. Вот интересно, мне только куда стол ставить, где кушать. И нефиг кушать. Пойдемте. Ты тут? Приехали? Ну, рассказывай, куда? Дуа. Так, вот такой вот дом. Четырехэтажный, да? Угу. Ну, пойдемте посмотрим. Как дом? Ага, четвертый этаж. Нормально. Он дом спортом заниматься. чё Ну чистенький такой домик, да, дочь? Ага, такой вот зал. Четвертый этаж, ну запыхались. Ой, веранда, где можно стирать. Угу. Как комнатка. Так это хозяин квартиры там сидел. Это большая комната. Классно. Нормально? Нормально. Это кухня. Ой, ванна. Да. Все запыхались. Это маленькая комната. Ну, в принципе, да. Кровать влезет и балкон. Вот так вот надо курить бросать. Вот. Ну, неплохая такая квартира. здесь для, для поставить для этого холодильник. Сюда можно стол поставить, кушать. А там зал. Ну, как тебе? Нормально? Нормально. Получается, вот здесь вот, ну-ка, сразу же напротив другой дом. Видите, как близко находится. Ну, это ничего страшного. Главное, что не внизу. Кстати, вот здесь вот на еще вот на балконе, он не такой высокий, вот я могу достать руками, можно подключить машинку в стиральную, либо сушку. И вот здесь вот, вот так вот ну, сушить белье. Так, ну-ка. Ну -ка. и вот выход на улицу, солнышко светит, парковочка есть. Ну здорово. Дом 2001 года. Нормально. Хорошая, хорошая такая небольшая кухня с вытяжкой. Ну, хорошо. Так, приехали смотреть еще дом. А, совсем в новых домах, типа вот таких. Прям очень маленькие квартиры. И прям. Вот когда мы первый раз смотрели, ездили, прям малипусенькие. А здесь где йоги? Да ну, да не может быть. А, ну да, не может быть мимо, значит. Ага. Так. А, вот такой вот. Ну, сейчас посмотрим, что это такое. А какой этаж? А, есть этот элевейтор. Мячин. Ильчин? Ильчин? второй этаж. Получается, есть лифт, а можно подняться пешком. Получается, сразу выходим из лифта и вот квартира. Ой, мужик, блядь, кинчаная. Да ладно? Так, разуваемся. Получается сразу ванна и туалет. А где душ? Где душ? А где? Где? А вот душ. Угу. Так. Комната. Ну, комната опять такая небольшая. У меня такое чувство, что сюда ничего не поставишь. Здесь такой бойлерная машинку поставил. Угу. Здесь маленький. Дочь. Маленький. Очень маленький зал, комната, ну да, маленькая. Балкона нету, вот такой вот вид из балкона. Так вот шкаф поставил, я не знаю вообще, понятно вам по видео или нет, но видите, какие малипусенькие

Йоги Амеон. Йогибу ты рога ее. Ури о Уриден Туге. Туге. Мунтуге. Пошли. Пошли. Так, ну все, посмотрели. Конечно, квартирка маленькая совсем. Не нравится? Да вроде такой большой дом а квартирочки прям маленькие. Так ну ребят за один день конечно квартиры не посмотришь. вот в следующий день мы приехали смотреть еще одну квартиру такой вот дом парковочка все дела огород это что такое это какой-то сауна или отель рядом а первый этаж А так, здесь уже людей нету, значит. Получается. Так, это шкаф для обуви, такой здоровый. Что, можно не разуваться, да? Ого! Ого! Так, подождите, туалет, туалет такой большой, красивый, симпатичный. О, здесь уже встроенный шкаф кухонный, фига себе, какая огромная. Так, ну здесь получается вытяжка стоять будет, ого, здесь холодильник стоит. Есть комната ничего себе такая огромная хорошенькие окошечки ну, то что первый этаж пофигу так что там дальше ничего муху, да? да здоровая ну потолок не очень высокий Во. Угу, ремонт сделан. Да. Здесь. Так, здесь небольшая комнатка. Ух ты. Балкон? Балкон прям? Да? Ого. Ого. Ты когда? Ну да. Вот это хорошая квартира. Хороший, красивый. Ну да. Балкон сюда поставить, машинку стиральную. Первый этаж, ну не низкий, то есть не будет видно ничего. Гляди. Дом, да, вы представляешь, сколько топить ее надо будет денег? Да, она дорогая капец. А мне не нравится, что низкий потолок. Ну-ка, потащи, Хебасе. Он, видите? Он метр восемьдесят. Так, пришли еще смотреть один дом. Ну, такой чистенький, хороший. Я смотрю вокруг. Тишина. Вроде как бы что-то и магазины. Где магазины?

1, 2, 3. Ого! О! Уже, вну, уже внутри этот, да, шкаф встроенный. Но очень даже неплохо. Только вот, только где спать тут, интересно. Где тут спать? Это просто как гардеробная. сюда ставится машинка, вешается белье, бойлер. Все, чик. закрыл. Вот так вот. Видите, какие квартиры в Корее? Блин. Так, а вот что там на улице? Ой, ну вид нормальный вид хороший короче это как как здесь спать как спать а ну вот вот здесь вот угу. здесь большая комната вторая да как средняя В принципе, неплохо. Че? А ну балкона нету. Есть такой вот маленький, как балкончик. Как эта штука называется. Здесь можно поставить телевизор, стол, где кушать. Сюда просто диван. Ну как? Нормально? Ну, здесь тоже вот выходишь, тут закрываются вот так вот Нормально. Ну, в принципе, неплохая. Такая хорошенькая квартирка. Мне вот это нравится. Такая прям... Mm. Не темная. Не старая. Обойки красивые поклеить. И все. Это, конечно, ну, немножко маловатое. Но... Сюда можно просто кровать поставить и все, раз здесь есть шкаф. Сделать вот эту комнату как типа кладовки, что ли. Большая кухня. Кухня хорошая. Все помыть хорошо, отмыть. Большая прям кухня. <гублит> Мне, блин, складывать тупо <гублит> сюда нету. <гублит> а как <гублит> тут? <гублит> тут <гублит> <права> <гублит> а нету? Ну ладно. Да пуль обсуда. да? А, о, <гублит> во! Ой! Свет! Красивый! <гублит> да. Вот, вот это вот. Вот это вот нахрена. Это вот можно вообще все убирать нафиг. Не нужны все эти полочки. Дочь, ну что, как тебе? И ванна такая хорошая. Нормально? Ну, в общем, вот такой. Вот такая вот квартира, такой дом. Здесь есть парковка, дома рядом. Интересно знать, где магазины. Но здесь уже либо хороший дом, но далековато, либо плохой дом, но близковато. Так, в принципе, не скажу, что прям плохо. Так, и вот мы сразу же с Миланой зашли перекусить. Я в первый раз такую еду ем. Это умы и котлетка донкас. И мы еще заказали ролл с тунцом. Вкусно, да, дочь? Наконец-то она кушает, да? Вообще вкусняча. Так, ну все. Мы посмотрели. В общем, будем думать. Всем пока. Все, всем пока. Подписывайтесь, лайки, инстаграм, тикток, там комментарии. И пока.